Теоремы о треугольнике. В планиметрии и стереометрии сложные задачи, но их решение лежит через рассмотрение сложных фигур и разложение его на простые. Например, трапеция может быть рассматриваться как три треугольника, если равносторонние. Квадрат также как два треугольника или прямоугольник, два треугольника, параллелепипед как треугольник и два треугольника и прямоугольник либо квадрат, и даже окружность раскладывается на маленькие равнобедренные треугольники. И есть такая формула, которая позволяет найти площадь круга через треугольники. Разбивается треугольник, при этом вот верхние, допустим, треугольники вставляются как зубцы сверху, и нижние как снизу. Вот так вот. То есть знание свойств треугольника позволяет нам решить многие сложные задачи. Так, давайте их рассмотрим. Теорема о равенстве углов со взаимно перпендикулярными сторонами. Дан угол, и каждой его стороне мы проведем перпендикуляр. Угол ABC, DEF. Если угол ABC и угол DEF оба острые, либо оба тупые, и AB перпендикулярно DE, BC перпендикулярно EF, тогда углы ABC и DEF равны. Второе. Рассмотрим среднюю линию трапеции. А треугольник – это вырожденная трапеция, когда длина одного основания равна нулю. Так, что такое средняя линия? Средние линии берутся у трапеции две стороны, которые являющиеся основаниями параллельны, а на боковые стороны мы делим на две равные части и соединяем эти две точки линией, которая называется средней линией трапеции. Средняя линия параллельна основаниям. Параллельно АД и БС. Это А вывод, Б. Средняя линия равна полусумме оснований трапеции. То есть ЕФ равняется АД плюс БС делить на 2. В. Средняя линия треугольника отсекает от
треугольника подобный треугольник. Вот средняя линия. Если мы рассмотрим треугольник А, штрих, Б, С, Д, то средняя линия Е, штрих, Ф отсекает треугольник Е, штрих, С, Ф, подобен треугольнику А, штрих, С, Д. И Г, про среднюю линию, свойства средней линии, площадь отсекаемого треугольника относится к площади основного как 1 к 4. Так, вот треугольник АБС. Начертим среднюю линию ДЕ. D является средней точкой отрезка АБ, Е средней точкой отрезка BC, и площади треугольника DBE относится к площади всего треугольника ABC как 1 к 4. Если мы проведем параллельные линии другим сторонам, то мы методом доказательства можем узнать, что площади этих трех треугольников равны верхнему треугольнику. То есть площадь всего треугольника равна площади 4 маленьким треугольникам. И еще одно свойство средней линии треугольника. Сначала рассмотрим на примере трапеции. Вот средняя линия BCD EF. Любая средняя линия делит пополам любой отрезок, соединяющий два основания трапеции. Раз, два, три. И в треугольниках изобразим среднюю линию ABCDE. Средняя линия будет делить любые отрезки, соединяющие вершину с основанием треугольника, на равные отрезки. Площади треугольника. Формулы площадей, площади треугольника. Площадь прямоугольного треугольника равняется половине произведения его катетов. Если мы достроим до прямоугольника, понятно, что он равен половине площади прямоугольника. Б. Если даны два прямоугольника с одинаковой высотой, то площади этих треугольников относятся как равны, отношение площадей треугольников равно отношению сторон, на которые опущены высоты. Вот рассмотрим два треугольника с одинаковой высотой. H. А, Б, С. Площади относятся так же, как стороны
на которой опущена высота. И третье про площади. Если у нас равны два треугольника, если у нас даны два треугольника с одинаковым одним углом, подпишем его две стороны этого угла. Значит, угол 1 и угол 2 равны. И отношение площадей этих треугольников равно отношению произведения сторон этих треугольников. Площадь 1, площадь 2. Т1 – это его стороны. И площадь второго треугольника для наглядности вот так обведем. Так, приведем доказательства. Площадь треугольника, она равна половине произведений двух сторон и синус на синус угла между ними. Значит, чему равно площадь первого, площадь второго? Запишем площадь первого треугольника 1/2 умножить на А1, Б1 и синус гамма. А2, Б2 синус гамма. Углы у нас равны. Мы их сокращаем и получаем изначальную теорему. Отношение площадей равно отношению произведению сторон угла, равных у этих обоих треугольников. 4. Теоремы про биссектрисы. Так, три биссектрисы треугольника пересекаются. Биссектриса делит угол пополам. Так, начертим. Три биссектрисы треугольника пересекаются в одной точке, которая является центром вписанной окружности. Б. Биссектриса треугольника. Опять начертим треугольник. Опустим биссектрису. При этом углы, вот эти углы равны. Обозначим стороны. И теорема звучит так. Биссектриса треугольника делит сторону, которой она проведена, на части пропорционально прилежащим сторонам. А делить на b. Вот так. Равно как А' делить на b'. Еще одна теорема про биссектрисы. Начертим треугольник, опустим биссектрису, обозначим точки. Отношение площадей треугольника, полученных при проведении биссектрисы, равно отношению внешних сторон углов этого треугольника. АБД, площадь БДЦ, БЦ.
То есть вот этот треугольник, вот его внешняя сторона. Треугольник, и вот внешняя сторона угла. Докажем. Доказательство также через площадь треугольника, она вторая, произведение сторон АБ на синус угла между ними. Отношение площадей BDC равняется как 1/2 А Б АБ на БД на синус БД и синус угла между ними. Так, углы у нас равны, так как BD биссектриса. Сокращаем одинаковые значения, и получается, что отношение площадей равно отношению внешних сторон полученных треугольников. 5. Теорема про высоту. Высота треугольника. Три высоты треугольника. Так, нарисуем треугольник и три высоты из его вершин, опущенных под прямым углом. А, Б, С, Д, Е, Ф. Центр О. Три высоты треугольника пересекаются в одной точке, которая называется ортоцентр треугольника. А, Д, С, Ф, Б, Е высоты. Точка О – это точка пересечения высот или их продолжений. И в этом случае произведение АО на ОД, АО на ОД равно произведению БО на ОЕ, СО на ОФ. Б. Рассмотрим прямоугольный треугольник и опустим высоту с его прямого угла на гипотенузу АБЦ. Д. Свойство высоты, опущенной из прямого угла, гласит так. Высота делит треугольник на два подобных треугольника, и они подобны исходному. Треугольник АБЦ, исходный треугольник, ему подобен треугольник АДЦ и подобен треугольник БДЦ. В. Опять же рассмотрим прямоугольный треугольник. Обозначим стороны. Опустим высоту на гипотенузу. Высоту обозначим H. Высота прямоугольного треугольника, опущенная из прямого угла, равна отношению произведению катетов к гипотенузе. Доказывается она легко через формулу площадей. Площадь прямоугольного треугольника можно определить как произведение высоты на сторону, которую опустили, высоту, деленное на 2.
И еще другая формула. Половина произведения сторон треугольника. Приравняв эти два выражения, мы получаем что высота равна АВ, деленная на С, на гипотенузу. Так. Еще одно свойство прямоугольного треугольника и его высоты. Так, прямоугольный треугольник, высота H. Квадрат высоты равен произведению проекции катетов на гипотенузу. И еще также можно найти высоту как квадратный корень из произведения этих сторон. Медианы. Медиана треугольника. Так, начертим треугольник. Проведем медианы из трех вершин. Медиана делит противоположную сторону на равные части. Следовательно, вот эта медиана делит на равные части, вот это. Смотри. А, Б, С. F, D. Медианы точкой пересечения делятся в отношении 2 к 1, считая от вершины угла. То есть АО, точка пересечения О, равняется 2 отрезкам ОФ. БО равняется 2 умноженное на ОД. И СО равняется 2 умноженное на ОЕ. Второе. Свойства медиан. Так, рассмотрим треугольник. Проведем медиану А, Б, С, Д. Так. И медиана БД делит треугольник на 2 равновеликих. Медиана делит на 2 равновеликих треугольника. Площадь, то есть площадь АБД равна площади БЦД. Для наглядности заштрихуем полученные треугольники. Это площадь АБД, и она равна площади треугольника БЦД. Следующее свойство. Прямоугольный треугольник. Опустим медиану из прямого угла. А, Б, С. Медиана, проведенная из прямого угла, равна половине гипотенузе и является центром окружности, проведенной вокруг этого треугольника. Точка пересечения медианы с гипотенузой является центром окружности.
описанные окружности вокруг треугольника. Так, Г. Проведем 3 медианы. А, Б, С. Если О точка пересечения медиан, то площадь АОБ треугольника равна площади БОЦ и равна площади АОЦ. АОБ БОЦ и АОЦ. Это не все теоремы про треугольники. Мы не говорили про признаки равенства треугольников, подобие треугольников, теорему Пифагора, которого 25 доказательств, которые привела электроника, и теоремы косинуса и синуса. Но я думаю, что эти свойства и теоремы редко используются, которые мы рассмотрели. И их знания часто их не хватает для решения задач.